Скрипишь зубами – это не глисти. Самый частый миф о гельминтах – начнут скрип зубами. Но на самом деле бруксизм чаще связан со стрессом или проблемами прикуса. Реальные симптомы, которые стоит проверить – аллергические сыпи, которые не поддаются лечению, периодические боли в животе, без причины изменения аппетита, склонность к запорам или поносам, анемия без очевидных причин. Если у вас имеются такие симптомы, можете обращаться к нам. Почему именно к нам? Потому что мы лечим ваши гельминты без клизмы, без боли, без дискомфорта с помощью одной таблетки.